сегодня ужин. Рис отварной. Да? Вот, может ближе подойти. Вот. И здесь вот она. Окорочка. И я хочу вас побаловать. Вот. И будет вкусненько. Вот она. Так. Вот здесь вся покраснела. Да? Вот. Потому что, когда занимается, нужно хорошенько питаться. Вот так. И делаем поменьше огонь. Вот, чтобы сушилось. Вот и все. Остальное салат, чай.